Чого очікувати від позачергових виборів у Верховну Раду? В чому полягає інтрига та чи зможуть майбутні депутати виправдати надії людей? А може краще почати з питання, чи покладають ті самі люди надії? Давайте без коментарів так тяжело на все це Все, та сматрі зачаровані святому в державі Так немає, лишні гроші тільки тока тратять. Багато хто зовсім розочарувався. Події, що відбувалися в останній час, змусили замислитись багатьох. На ділі змін останнім часом не відбувалось. Рада не працює. абсолютно. Не работала год и сейчас не работает. А надо нормальных депутатов, которые будут решать все проблемы народа. Иллюстрация предусматривает. Вы побыли, ребята, все, отдыхайте. Теперь будут у нас новые люди. Нет, они остались. Ну что, все те же так и останутся. Опять это Батькивщина, опять это Свобода, понимаете. Партия регионов разочаровала? Нет, не грамма. Янукович не Та на на Януковича наїхала вот эта вся сволота хунта. Партія регіону мене ніколи не вдохновляла. Я, я за них не голосувала, роззачарування не спитували. Окрімі політики та експерти стверджують, майбутні вибори будуть чи не найскладніші за всю історію України. Чого ж очікують виборці? Як оцінюють цього дня? Сьогодні крайньої складна обстановка в нашій країні і необхідні керівники, На всех уровнях, начиная с Киева, Донецка, Славянска, отдельных микрорайонов, для того, чтобы решать проблемы. Мы хотим, чтобы был мир, чтобы было все хорошо, чтобы люди вот так не ходили, не скитались. Мабуть, так и країна потребует новых облич. Покласти свои надії на людей, что сейчас находятся в Верховной Раді, готовы не все. Вы верите, что что-то может поменяться? Нет. А почему ну, потому что ничего до сих пор не меняется. Что они хотят? Их мнение ну, на будущее. Ведь никто ничего не говорит. Этими проблемами кто-то должен заниматься. И заниматься люди, которые вот, пользуются доверием населения. Люди, которые имеют средства и которые имеют определенное влияние не только в Верховной Раде, но и в обществе. Понимаете? Ті, кого Донбас обере своїми депутатами через два місяці, отримають мандат довіри і право представляти регіон у його контактах з центральною владою. Такі слова виголосив президент. Хто ж отримає той самий мандат довіри від слов'янців? Колесників жд вокзал, колесників построїв. Склоняюсь на сторону президента, на сторону тих людей, які йдуть за президентом. Якщо взяти конкретно наш город. Міст... последний мэр, да, она сделала для нашего города много чего, а так. Наталья Королевская, я думаю, неплохой кандидат, возможно, люди ее поддержат, потому что она много делает для города, ну и помогает. Я считаю, что в принципе она все может. То есть в принципе за Королевскую буду проголосовать. Да? Ну в принципе туда. Я ничего за несколько лет от нее плохого не слышала, не видела, чтобы она что-то воровала у государства на первый момент, если взять, чтобы она как-то кого-то обижала. Нет, конечно. Фонд «Дорога жизни» Наталья Юрьевна, человек, которого мы прекрасно знаем, министр социальной политики, которая начинала решать все наши проблемы ветеранские. Вот если таких организаций будет много в нашем городе, мы готовы ко всем к ним обратиться, только чтобы они видели славянство, ставили единой Украины как это делает Наталья Королевская. Она в правительстве Украины приняла самую-самую сложную должность. Это социальное обеспечение украинского народа. Все там сидели монстры, монстры. Она молодая, энергичная, симпатичная. Все сидела, смотрела. телевизор. Люди к ней идут, люди помогают она людям, за советами идут. И конкретная помощь от нее есть. Как я не знаю, я вот сама услышала, я к ней, не знаю, я симпатия всегда относилась. Женщина, конечно, умная, ну, а дальше как будет так? В целом и настрой разные. Тем не менее, главная теза одна – потребны изменения. И чи відбудуться вони? они? Это вопрос, остается открытым. Я думаю, что нужно видеть людей, которые идут по этим спискам. Обязательно. Нужно знать хотя бы какие-то ну, хотя бы какие-то основные моменты из, из их жизни, из их каких-то поступков, каких-то дел, которые они делают. Но я бы хотела знать, за кого я голосую. Что это за человек? Его моральный облик? Ну, вообще, всего, это то, что относится к человеческим качествам. Ссылка на то, что была плохая старая власть, новая власть не может все сразу сделать. Они безосновательные. Нужно заниматься практическими делами. Хотелось бы, чтобы дали возможность молодым, там, молодому поколению, дали возможность все-таки делать. Мне кажется, что молодое поколение, оно более осведомлено.